Любовь на первом месте поставлена. И помните, что Он сочетает человека человеку. Вы же слышите, в Писании это написано, в Евангелии. И что Он сочетал, то человек да не разлучает. Ориентируйтесь на то, если Господь сочетает, люди друг без друга никуда. Оба. Им жизни нет друг без друга. Эту благодать надо увеличивать, умножать, приобретать. А как? Бога снова же впереди ставить, причащаться, в храм ходить, чтить праздники, воскресные дни. Тогда Господь исправляет людей. Без недостатков ни одного человека нет. А как исправлять, чтобы знать? Что надо одному, то надо другому. Как у меня не один, так у меня не другой. Вот как исправлять. Тогда люди заодно живут. На первом месте любовь ставится, ласка, мир и богоугодное согласие. А мы Бога отвергаем и плоть впереди ставим. Плотской, она прилагается, она на втором месте. Богу это не угодно, тогда нескладности идут. Тогда нет благого мышления. Потому что Бога отвергли. И оправдывая лукавым себя оправдания. Не сошли с характера. Да вы еще не узнали друг друга, вы только 2 месяца прожили. Вот что такое без Бога. И нет ничего угодника, когда муж и жена живут в согласии, написано и подчеркнуто. На первом месте, как сказал, впереди любовь, ласка, мир, угодное согласие. Тогда Господи и мышление правильно, и люди по-иному выглядят. Они наставляют невидимого от Бога. И когда приходит кого на эту должность ставить, так как сговорившись, все общество скажет, вот его, или ее. Потому что брак венчан, потому что живут в Боге, они по-иному выглядят, эти люди. И мышление в них благое, и рассуждение в них правильное. И они расположительны к себе. Они и терпеливы, и выслушают, и прочее. От них исходит как бы, говоришь с ним, приятно говорить. И как сговорившись скажут, вот того или того или того. Это от Бога, все Он, все им и все от Него. А если он матершинник, да, дебошир какой-то, да, да все терпят от него. И вот его переводят куда-то. И как сговорившись, все вздохнут. Ну, слава Богу, наконец-то мы его лишились. Так вот, право и лево вам. Это же вы видите в миру, это же на практике видите.